Учитывая вот эти, как я сказал, проблемы, ну, если вкратце, в двух словах, я бы хотел цифры привести, потому что, знаете, в городе 421 дом, это, это немало. И если так вкратце сказать, если ОСББ, это 93 дома, это 44,7% ну, жилого фонда, будем так говорить не по количеству мы считаем, мы считаем по площади. Это 333 тысячи квадратных метров жилой площади. У нас есть 11 домов, которые обслуживают 10, ну, мы их кооперативы называем, ну, жилищно-бытовые кооперативы, ЖБК. То есть это кооперативные в основном дома, и они сами самоорганизовались, да, и обслуживают. 7,9%, ну 8% домов. Но сегодня остается у нас два ПК коммунальных, но и мы уже приняли решение, объединив в одно коммунальное предприятие. Это еще осталось 317 домов, но вы сами понимаете, здесь по количеству, почему? Потому что в основном двух-трех до пяти этажей, вот эта застройка, как мы говорим, она осталась, и там тяжело, как мы говорим, организовать эти ОСНД. Ну, просто э, чисто даже с финансовой точки зрения. Поэтому такие остались, и честно скажу, что будет дальше проблема э, выкупать их как-то, ну, особенно там, где есть пенсионеры, то тяжело и сложно их настроить на то, чтобы они сами самоорганизовались и обслуживали эти дома. Поэтому такая форма, как э, ЖЭО, она пока на сегодняшний день останется. И, наверное, все-таки прав арциз, что, э, ну, он больше придерживается, что надо, прежде чем организовывать, надо, чтобы люди осознали, что объединение это есть необходимость. поэтому я, наведя эти цифры, вот смотрите, 47%, конечно, это ну, оставшийся жиловой фонд. Мы на себя берем такие как бы, планы, учитывая, что мы, я надеюсь, с вашей помощью организуем вот этот центр, да, и будем, надеюсь, что, э, как мы говорим, постараемся убедить людей, чтобы как можно довести этот процент, э, учитывая, что ОСББ с кооперативами у нас э, 53, почти 54 процента, чтобы довести ну, в этом году, ну, 70 это будет так, потолок, ну, хотя бы 60-65 процентов, чтобы у нас уже были ОСББ, учитывая, что, как я сказал, что пик э, организации ОСББ у нас в городе, как раз он сейчас наступает. И э, конечно то что вот я слушал баштанка говорит вот у них ассоциация как бы есть а у нас еще нету то есть это тоже одна из форм организации ОСББ руководителей которые будут как бы решать и защищать отстаивать свои интересы перед властью конечно понимаете вот когда стоит вот так как у нас Задачи. кому же выделять деньги, да, ОСББ или ЖЭО. Вроде бы как ЖЭ, они ближе к нам, да, потому что эта ответственность на нас ложится. Естественно, что при создании таких ассоциаций, э, ну, будем так говорить, люди... Да, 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 своего рода, да. И партии создаем, чтобы защищать там Верховную Ради, Ассоциации будут защищать перед местной властью свои, как мы говорим, ну, отстаивать свои интересы. В принципе, как говорится, я же сказал. И вторая проблема, я же вот говорю, что все-таки э, единые расчетные центры, мы ну, изучили, вот Котовск работает с единым расчетным центром. Я, честно скажу, пока не знаю, вот как наши города вот здесь вот работают, но я знаю, в Вознесенске прекрасно расчетный центр работает. Да. Ну, мы сегодня э, как бы с Одессой работаем тоже по расчетному центру. Я думаю, что все-таки это... Но это лучше, это будет все-таки более качественно. Спасибо за внимание. Вопросы? Пожалуйста, вопросы. Это значит, в этих городах проживает очень много военнослужащих пенсионеров. Вот, в конечном итоге, мы тоже это когда все -то прорабатывали, мы на сегодня имеем проблемы, это оплата, значит, льготная оплата ну, за, за, людей, пенсионеров, больщиков, афганцев, чернобыльцев, ветеранов вооруженных сил. Это, получается, уже государство раздвинуло на месяц. У них Новый год начинается не 1 января, а 1 декабря. И плюс, пока мы расчеты сдаем, мы с льготчиков деньги получаем на два месяца позже. А если мы создадим СББ, что мы будем делать с льготчиками? Как мы будем выбивать эти деньги? Человек скажет, у меня 50% льготы, я не буду, допустим, 100%. А Ваня скажет, у меня 75, а только 20, 25 должен платить. И вот как вот в этой ситуации? Что вы... Но я честно скажу, я честно скажу, что мы это У нас проблема, да. у нас проблема да. с этим. Мы сегодня получаем, потому что это Бюджет нам обязанный, а если это будет общество, это будет распространяться. Обязательно. И просто я хочу сказать, мы этой проблемы не ощущаем. Вы знаете, вот, ну я сам председатель всегда и процесс возмещения идет прекрасно через управление працией. Так же договора заключают, так же они как бы за расчеты предоставляют это мысль интересная, если мы будем проводить обучение, вот это мысль, это, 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 это надо как-то, производить заказ, надо обучить, кто бухгалтеров, не, это вы правильно и, ставите, только и, им просто и, надо знать, как это делать. Хотя а жеки полис... уже отработали это, а Детя любой балансом но вы знаете, как это сделать. Спасибо. У меня есть вопрос. Хорошо, да. Расскажите, пожалуйста, больше, что вы имеете в виду, как учить, своими силами, найберными какими-то ресурсами, имею в виду, пусть это то центры повышения квалификации, как вот например, есть у вас и детские иды там на вайские. Больше расскажите, пожалуйста, ну э, вы знаете, когда оно будет организовано, вот сегодня сказали, почему здесь не только, как мы говорим, там обучение, здесь вот такой же обмен опытом. Понимаете? Когда соберутся председатели ОСНД, даже наши, Белгород, Днестровск, у нас 66 сегодня э, ОСНД, 66, это представьте себе, 66 руководителей, завтра их будет 70-80. И э, они между собой э, должны, во-первых, меня, то есть, э, понимаете, вот с чем я столкнулся, есть, я же не зря сказал, что есть зубры у нас. И когда организуется ОСНД председатели к нам, ну то есть э, актив, активные люди к нам приходят, да, и есть ответственный человек, который объясняет, да, вот, вот там э, устав, да, вот его надо так сделать, вот заявление, вот это решение с и так далее, там, допустим, потом там идешь э, к регистратору, идешь там туда, туда, в пенсионный, регистрируешься, то есть как бы механизм объясняешь. Но многие понимают, и многие, честно скажу, что приходится по два, по три раза а многие просто приходят, а скажите, а кому можно подойти, порекомендуйте там, допустим. И вот я же... Говорю, да, с чего начать? И мы просто говорим, а вот подойдите там на Франко, ну, СНД Франко, или подойдите там к Вячеславу Алексеевичу, ну мы даем адреса. И это намного действеннее, потому что ну, там практики. И это первое, и второе, ну вот я чего хотел бы действительно. Вот мы создали Николаевская и э, вот, э, Одесские области. Ну, у нас Бессарабия там. Я бы хотел, может быть, для начала вот этот юг Одесской области, от Белгорода до Измаила, ну среди нас создать так, так, такие, все-таки же проблемы, и в Арцизе есть. А сегодня, э, есть неохваченные города, также Сарада, Таргунары, Тоже Килия, вот, то есть там тоже те же самые проблемы. Поэтому, может, и они потянутся в этот центр да, и будут приходить, будут спрашивать и делиться опытом, понимаете? Это хорошее дело. Это потому что, может, это я неправильно правильно скажу, наше желание скинуть в себя ответственность по обслуживанию домов и переложить их на плечи, будем там, и самих жителей хотя, ну, как бы оно абсурдно звучит, но с другой стороны, они являются собственниками и они не переживают за свою собственность, понимаете? А сегодня мы как бы им пытаемся, я вам вот за такое слово, долбить, что ребята, это ж ваша собственность. Да, вы знаете, я вот еще такой момент, как мы говорим сегодня, много проблем с землей и самой собственностью. Вот Виталий Леонидович сказал, что эти дома, это собственность громады. Да нет. Это собственность уже ихняя. Сегодня они отправляют право собственности на имущество. Мы полностью передаем их с баланса на баланс. Это ваша собственность идите, оформляйте и э, управляйте этой своей собственностью. То есть практически она не, не остается уже собственностью громады, ну, вот как я понимаю. Это уже, она в этой громаде стоит, да, но это моя. Частный же дом, когда стоит, мы же не говорим, одна же, там, допустим, коттедж. Мы же не говорим, что это собственная громады. Мы говорим, что это собственность Иванова Петрова. А это коллективная собственность уже. Поэтому, а при оформлении вот этих всех, вы знаете, столько проблем даже сейчас возникло с подвалами. Есть подвал гражданской обороны, этих паспорт, да, а в СМД говорит, отдайте мне его. И все, и убеждает, и приносит, и Законодательные акты. И э, иногда мы говорим, даже готовы суд подавать у нас, чтобы мы отдали им, им эту собственность. Но компромиссы находим какие? Да, да, компромиссы какие? Они хотят управлять, в аренду сдавать и деньги за это получать, понимаете? Они говорят, это вы сдаете, и вы получаете деньги. Понимаете? С землей сегодня проблемы очень и очень. Вы представляете, есть э, места, где расположены дома, ну, будем так говорить, в более такой в центральной части, да, в такой привлекательной зоне. Вот а там тоже возникают проблемы. Город хочет магазинчик кому-то, Иван Ивановичу дать, да? А СМД да, говорит, нет, Петр Петровичу дадим. Вот и, вот и проблемы возникают. Да. Можно поехать в Одессе, у кого поехать, посмотреть, как работает ОСБУМ. Вот мы вот эту мысль мы втроем придумывали. Вот думали, как же в Одессе создать центр, куда можно поехать, получить методичку, получить пакет документов. Да? Вот такие вещи есть, допустим, можно поехать в по Баштанку, можно поехать в Новую Одессу, можно увидеть Первомайский уже, можно увидеть Вознесенский, а в Одессе куда поехать? Вот, вы, вы, вот мы с Вячеславом Григорьевичем пригрузили белгород Бестровск, да, получается? Вот и они согласились, они идут на встречу всей Одесской области, чтобы стать центром, куда можно поехать, посмотреть. Правильно, Вячеслав? для, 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 для нашей для всей области. Аккумулировать там необходимые документы, разработки, материалы, вектора, кадры подобрать туда, чтобы этот центр работал по-настоящему. У нас в Одессе есть такой юридический союз, есть такой э, довольно солидный такой, такой общественный организация. И она оказывает в Одессе очень серьезную помощь в создании этого. Но это речь идет о области. Теоретическую. Конечно. Теоретическую помощь. Я, я, например, с удовольствием поддерживаю это предложение Белгорода Днепровска. Ваша идея, она очень, очень солидна, если ее правильно организовать. Ну, здесь да. другое дело с ну, или так, как вы называете, делать <с> там свой, красивый, свой там, скажем, такой. Я хочу честно сказать вам, вот, занимаюсь уже 10 лет на ОСБП, и началось с того, что с безвыходного положения, когда нет ни денег, ничего, обращаясь к людям и говорит, подставьте свое плечо давайте вместе наведем порядок в вашем доме. Мы же не бросаем их. Владимир Федорович, вы продолжаете финансировать капитальные ремонты здания, ОСБ, которые на балансе ОСББ. Продолжайте. Это ваше майно остается в власти громады. Поэтому очень приходится продолжать эту работу. Только уже он делает, допустим, крышу, но они делают внутри свои вещи, подвалы, подъезды и так далее, да? Ну, надо увлекать их Людей. Вот я хочу честно сказать, вот я был очень приятно удивлен, честно говоря, когда я увидел и услышал э, председателя э, объединения ОСВД Франко-14 Людмила, по-моему. Настолько умничка такая. И, кстати, бывший главный инженер ЖЕК, она ведет там до десятка ОСББ, но настолько. Она добилась того, что у нее планово предупредительный ремонт и четко расписан. У нее субсчета счета на каждое здание, и, и вот денег сколько собрала одно здание. Там эти деньги и остались, она на другие дома не перебрасывает То есть настолько интересно, вот мы и планировали задействовать в этом центре, чтобы она тоже там рассказывала людям и так далее. Очень интересно. Спасибо.